Пророк Аллаха сказал, что 7 небес скрипят, и у них есть право скрипеть. Почему? Почему, о пророк Аллаха? Почему они скрипят? Знаете, когда вы ставите тяжелый вес на что-то, оно издает звук под этой тяжестью, потому что оно не может выдержать давление. Пророк Аллаха сказал, 7 небес едва ли выдерживают давление. Давление чего? Он сказал, причина в том, что на всех 7 небесах нет места и в 4 пальца от ангелов, находящихся в земном поклоне Аллаху. И вы думаете, Аллаху нужны ваши деньги, да? Вы думаете, Аллах заботит, помолились вы или нет? Нет места даже в 4 пальца на всех небесах от ангелов, которые находятся в земном поклоне Аллаху. Ангелы с момента их сотворения до момента, когда они предстанут перед Аллахом в одном непрерывном